Тутин когда-то верила, что как бы ни были тяжелыми испытания жизни, если она будет терпеливо заботиться о семье, однажды Щен поймет ее чувства. Но она ошибалась. В день, когда Щен привел Лоси Хвонг домой, она потеряла не только мужа, но и единственную опору в своей жизни. Образ Хвонг, идущий за руку с Щен, тепло встреченный всей семьей мужа, тогда как она, женщина, пожертвовавшая своей юностью ради этого дома, предстала лишь блеклой тенью, что причиняло невыносимую боль. Свекровь, не колеблясь, выплеснула все свои горькие слова, словно дожидаясь этого момента, чтобы излить всю свою презрительность. В этом доме нужен наследник, а не бесполезная женщина. Каждое слово, каждое произнесенное высказывание ранило сердце Тутен как нож. Ее глаза наполнились слезами, а руки сжимали старую одежду, пытаясь сдержать слезы перед теми, кто не испытывал ни капли жалости к ней. Чиен, который когда-то дарил ей утешение и обещал многое, теперь стоял холодно и безразлично. Для него она перестала быть кем-либо значимой. Боль заключалась не только в унизительных словах. Когда свекровь громко выгнала ее из дома, Тутен почти потеряла сознание. Она не понимала, в чем была ее ошибка, разве что в том, что родилась в проклятой судьбе. В день, когда она впервые переступила порог мужа, она робко шагала по этому дому, неся в себе мечты о теплом очаге. Но сегодня именно через этот порог ей пришлось уйти в позоре под холодным отношением мужа и презрительными взглядами всей его семьи. Она хотела возразить, спросить у Чен, остались ли в его сердце хоть какие-то чувства к ней, но вскоре поняла. Это уже не имело значения. Она оказалась лишь вещью, которую выбросили, замененной кем-то другим. Тутен вышла из дома, который когда-то был ее прибежищем, ее шаги казались такими тяжелыми, словно невидимая нить их сковывала. Небо не плакало дождем, но в ее душе бушевал шторм. Соленые слезы катились по ее щекам, сливаясь с нестерпимой болью предательства. Она не взяла с собой ничего, кроме нескольких старых одежд и разбитого сердца. Ее маленький силуэт, одинокий на знакомой деревенской дороге, теперь казался совершенно чужим. Она не знала, куда идти и что делать дальше. Все, что у нее было и что она бережно хранила на протяжении 5 лет, теперь перестало принадлежать ей. Возможно, самой больной оказалась не потеря дома, а осознание того, что ее никогда по-настоящему не принимали в этой семье. Она пыталась, она терпела, но в итоге оказалась чужой в семье мужа. И теперь она уходит с пустыми руками, но с ранами, которые, как казалось, никогда не заживут. Тутен покинула дом, который когда-то считала своим прибежищем в слезах и неутолимой боли. Будучи безжалостно выброшенной из дома мужем, которого она когда-то любила, она бродила, пока не оказалась у подножия холма, на берегу реки, где ее слезы сливались с мутной водой. Она не знала, что готовит ей будущее, лишь чувствовала, как ее сердце разбивается с каждым шагом. Погруженная в печаль, она подняла голову от звука шагов, шуршащих по сухой траве. Перед ней стоял пожилой мужчина, сельский житель с глазами полными сострадания. Он молчал, лишь тихо наблюдая за ее подавленным видом, как будто понимая ту боль, которую она испытывала. Спустя несколько мгновений раздумий он мягко спросил: «Девушка, что случилось? Почему ты плачешь здесь?» Теплые слова зажгли в Тутен искру надежды, и она кивнула, последовав за ним. Мужчина повел ее к встрече с главой села, добросердечным человеком. В доме главы села его сочувственный взгляд, казалось, частично утешал ее горе. Понимая, как несправедливо обращаются с невесткой в семье мужа, глава села решил вмешаться в ситуацию. Он вместе с Тутен вернулись в дом Щен, надеясь найти для нее выход из жизненного шторма. Как только они вошли, повсюду повисла холодная и напряженная атмосфера. Свекровь Тутен с резким голосом и презрительным взглядом холодно сказала, увидев ее возвращение: «В этом доме не место для такой женщины». Это презрение стало началом ожесточенного спора. Глава села попытался утихомирить ситуацию, предложив справедливо разделить имущество, отдав ей часть домашнего скота – коров, свиней и кур, чтобы дать ей возможность начать новую жизнь. Однако Щен, ее бывший муж, холодно заявил: «Ты ушла из этого дома, так что не надейся получить хоть что-то». Его слова лишь усилили напряжение, когда свекровь присоединилась, громко запрещая и главе села, и Тутен. Под давлением семьи Чен, несмотря на попытки помочь, глава села оказался бессилен. Тутен стояла молча, наблюдая за своим бывшим мужем, и чувствовала, что с этого момента все окончено. Ни дома, ни имущества, ни малейшей искры прежней нежности, только горькая боль. Решив оставить прошлое позади, Тутен крепко сжала свое изношенное платье, опустила голову и отвернулась, чтобы уйти. Глава села, несмотря на глубокое сожаление, лишь последовал за ее шагами, оставляя позади опустошенную семью и жизнь, полную горечи.
Тутен сидела, свернувшись калачиком на веранде дома, с тонкими дрожащими руками, обнимающими подушку, и слезы тихо стекали по иссушенным щекам. Она уже не могла справиться с унижением, не в силах отмахнуться от каждой пролитой слезы, и лишь тихо опускала голову, скрывая боль, переполняющую ее грудь. Звуки веселых разговоров из дома звучали, как удары ножа, пронзающие ее сердце. В то время как Хвонг, новая жена, недавно принятая в семью, наслаждалась заботой со стороны свекров, вкусной едой, красивой одеждой и ласковым отношением, словно королева, она была вынуждена работать на износ, как чужестранец в доме, который когда-то считала своим очагом. Свекровь никогда не смотрела на нее с жалостью. Она лишь умела кричать, ругать и считать Тутен бесполезной, словно шип, который еще не удалось полностью удалить. «Ты что делаешь все так медленно? Еды не хватает, целыми днями только вздыхаешь! Бесполезная женщина!» Резкие слова свекров прозвучали так, что Тутен вздрогнула, поспешно вытерла слезы и быстро вернулась на кухню, чтобы продолжить работу. За последние дни она не знала, сколько раз плакала. С раннего утра до самого вечера ей приходилось заниматься всем по дому – готовить, стирать, рубить дрова, носить воду. Ее руки стали грубыми, а спина уставшей, но она не осмеливалась ни разу пожаловаться. Она боялась, что если заговорит, то ответом станут лишь едкие слова и холодные замечания, лишенные всякого сострадания. Раньше она надеялась и думала, что если только будет терпеть, все наладится. Но теперь она понимала, что как бы сильно она ни старалась, они никогда не будут считать ее частью этой семьи. Внутри дома Хом, опираясь на Чиен, весело смеялась и разговаривала. Ей не нужно было ничего делать. Ее баловали, окружали вниманием и заботой. Она могла просто есть и наслаждаться роскошью, которую дарила семья. А Тутен, которая прожила с Чиен 5 лет и умоляла свекрова любви, теперь была чужой, заброшенной, всего лишь гостем в доме. С наступлением сумерек, когда слабый свет солнца озарял изможденное лицо Тутена, она крепко сжимала свое изношенное платье, а ее глаза были затуманены от слез. Она хотела закричать, хотела спросить, почему жизнь так несправедлива к ней, но лишь молчала. У нее не было больше никого, с кем можно было поделиться, на кого можно было опереться. В этой семье она была лишь тенью, тихо существующей, тихо страдающей и погруженной в крайнее одиночество. Тутен молча несла 2 тяжелых ведра воды, ее худые плечи дрожали под грузом не только физическим, но и душевным. Дорога из грунта, ведущая от колодца к сараю для буйволов, была грязная, ее босые ноги были испачканы грязью. Каждый неуверенный шаг требовал стиснутых зубов, чтобы вынести это бремя. Свекровь, стоявшая вдали, скрестив руки на груди, презрительно наблюдала за каждым движением невестки, готовая окричать ее при малейшей заминке. Каждый день, с самого раннего утра до позднего вечера, Тутен была вынуждена неустанно трудиться. Сначала она заботилась о свиньях, затем собирала траву и вывождила быков на пастбище. Под палящим солнцем, с потными спиной и бледным от усталости лицом, она не осмеливалась жаловаться ни на слово. И если бы она остановилась хоть на мгновение, ее бы обрушили с яростными упреками, назвав бесполезной и нагрузкой. Эти колкие слова, как острый нож, ежедневно ранили ее сердце, заставляя никогда не забывать свою униженность. Раньше мягкие руки Тутен превратились в натертые от тяжелой работы, а пальцы, потрескавшиеся от постоянного контакта с водой, при мытье сарая для буйволов и чистке поилок для свиней, стали напоминать о бесконечных страданиях. Иногда случайно колючки травы пронзали ее руку, из которой текла кровь, но боль физическая уступала страданиям души. С каждым днем ей казалось, что она всего лишь тень, существующая без надежды на лучшее будущее. Она смотрела на свиней в загоне, которым кормили лучше, чем ее саму, и сердце ее наполнялось печалью. Раньше она мечтала о теплой семье, где вместе с мужем они будут строить счастье, но теперь эта мечта была разрушена. Муж, которого она любила, отвернулся от нее, а свекровь, которую она когда-то уважала, теперь считала ее лишь обузой. Ее загоняли в самые тяжелые работы, истязая как тело, так и душу, и никто не заботился о ее страданиях. После долгого и изнурительного дня Тутен, опустив голову, сидела на веранде, пустым взглядом уставившись в далекое поле. Она поспешно вытирала только что упавшие слезы, но те продолжали литься. Она была слишком измучена и опустошена, не зная, как выбраться из этой жалкой жизни. Даже если бы она плакала и испытывала боль, ей было безразлично, потому что никому не было дела до ее участи. Закатное небо окрасило красным уголок леса, но в ее душе воцарилась лишь тьма. Перед ней спокойно паслись быки, а вдали журчала тихая речка.
Легкий ветерок, принесший прохладу позднего дня, не мог смягчить боль раненого сердца Ту Тен. Ту Тен тихо сидела на веранде, ее глаза, красные от слез, устремленно смотрели на кухню, где огонь в очаге весело плясал в просторном деревянном доме. Изнутри доносились звуки оживленного разговора, где вся семья мужа собиралась за столом, полным куриного мяса и свежих овощей. Они радостно тратили пищу, а она, опустив голову, тихо сидела у своей маленькой миски, в которой были лишь несколько кусков куриного скелета и жесткие куриные ножки, не содержащие ни капли мяса. Она не плакала, но душа ее была наполнена невыносимой болью. Голод можно было терпеть, но это унижение, она не знала, как справиться с ним. Хуюм, женщина, которую Чен привел в семью, не только заняла место Ту Тен, но и постоянно устраивала интриги, из-за которых вся семья все больше начинала ее ненавидеть. Она распускала слухи и добавляла сплетен, чтобы свекровь обращалась к Ту Тен с еще большей жестокостью. Даже Чен не изменился. К бывшей жене, с которой он пережил многие трудности, теперь не испытывал ни малейшей симпатии. Каждый день Тю Тен была вынуждена заниматься мелкой работой, словно была наемной в доме, который когда-то считала своим. Сначала она занималась стиркой и приготовлением пищи, а затем выходила в сад к бычьему двору, выполняя всю тяжелую работу. В то время как Хюм беззаботно наслаждалась жизнью, Тю Тен, сколько бы усилий она ни прикладывала, не слышала ни единого доброго слова. Однажды, как только она закончила мытье посуды и не успела отдышаться, Хюм громогласно бросила кучу грязной посуды и с высокомерием сказала: «Работай быстрее, не задерживайся, бесполезная». Ту Тен крепко сжимала губы, не осмеливаясь возразить, боясь, что если заговорит, то получит еще более жестокие упреки. Но иногда она не могла сдержать слез. Когда наступала ночь, на холодной веранде она опускалась на колени, и тихо текли ее слезы. Ей не с кем было поделиться своими страданиями, не к кому было обратиться за поддержкой. В этом доме она была как одинокая тень, незамеченная никем, кто бы разделил ее боль. Ту Тен не знала, сколько еще она сможет терпеть, но понимала, что если не найдет в себе сил подняться, она будет вечно подвергаться такому унижению. Ее силы были на исходе, а сердце было глубоко изранено. Существовал ли для нее хоть какой-то выход? Tử Tiên từng nghĩ rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chỉ cần cô nhẫn nhịn, vun vén gia đình thì rồi một ngày Chiến sẽ hiểu được tấm lòng của mình. Nhưng cô đã lầm. Ngày Chiến dắt Lò Thị Hường về nhà, cô không chỉ mất đi một người chồng mà còn mất luôn chốn nương tựa duy nhất. Hình ảnh Hường tay trong tay với Chiến được cả gia đình chồng đón tiếp nồng hậu, trong khi cô, người đã hy sinh cả thanh xuân vì mái nhà này, chỉ là một cái bóng nhạt nhòa, thật sự quá đỗi đau lòng. Mẹ chồng cô không ngần ngại buông những lời cay nghiệt, như thể chỉ chờ cơ hội này để trút hết mọi khinh thường lên đầu cô. Cái nhà này cần có cháu đích tôn chứ không phải một con đàn bà vô dụng. Từng lời, từng chữ như nhát dao cứa sâu vào trái tim Tử Tiên. Đôi mắt cô đỏ hoe, bàn tay nắm chặt vào vạt áo cũ, cố gắng kìm nén để không bật khóc trước mặt những kẻ chẳng chút thương xót cô. Chiến, người từng đầu ấp tay gối với cô, người từng hứa hẹn bao điều, giờ đây lại lạnh lùng đứng nhìn, không một chút do dự. Cô đã không còn là gì trong mắt anh ta.